Кто до сих пор верит, что Земля стоит на 3 китах? Поднимите руку, пожалуйста. Да, все, классно, я тоже, наверное, в некоторые моменты своей жизни верю, что Земля стоит на 3 китах. Да, вот были такие лондонские, ну, я не знаю, были там академии таких чуваков, которые там, иконописцы, все остальные, которые говорили, да, мы знаем, мы самые великие ученые, Земля плоская, тарелка, все, пойдете до конца Земли, упадете в пропасть. И эта штука не давала, тормозила развитие, это такой супер классический популизм. Не было знаний, и вот эта передача знаний друг другу вот таким методом не давала штуку для развития, и получалось, что люди верили. Действительно, Земля на 3 китах, она плоская, мы там появились от рыбы, или там от солнца, или от глины, от дерева, ну что, как там, у кого какая была мысль, тот так и рассказывал и говорил. Когда люди стали потихоньку оттеснять вот эту штуку Земли, кита, всего остального, и начали думать рационально, начали убирать вот этот популистический вектор, тогда и началось развитие науки, развитие каких-то штук.